Всем хорошего дня, хорошего настроения, друзья. Прокат водных аттракционов начинает свою работу. Плюски. Для вас работает комфортабельный двухпалубный катамаран «Дельфин». Прокат горных аттракционов, сапборды, экстремальные таблетки, скоростные бананы, прокат акваблайка, подводное погружение с аквалангом, поездки в горы на квадроциклах, полеты на парашюте, аренда катера, морская рыбалка утренняя, также рыбалка вечерняя. Ночная дискотека сегодня на катамаране «Дельфин», отправление в 22:30, возвращение на берег полвторого ночи. Осталось 14 билетов, 14 свободных мест на ночной ОПНР. Сегодня среда, 27 июля, время московское 9:27, температура воздуха жарко, температура морской воды теплая. В 11 утра, в 15:00, в 17 и в 19 вечера катамаран «Дельфин» отправляется в морское путешествие к скале Фарус, прогулка испытания в открытом море, экскурсия на борту, встреча с дельфинами, фотосессия у скалы Фарус. Билеты бронируйте заранее, количество посадочных мест